Лев так и не вернулся, а ведь уже поздно. Куда же он запропастился? Пойдешь со мной? Я бы не пошел. С тобой пойду. Но куда? Не иди, куда... Ты что делаешь? Звоните в полицию, она уйдет со мной куда-то в лес. Жесть. Она что, она гавкает? Девочка, тебя где воспитывали? Господи, она гавкает, все, перестань. Давай еще раз, мне нравится. Давай, ладно, гавкай.